Здравствуйте, дорогие друзья! Мы долго выбирали печь-камин себе на дачу. То есть у нас там есть отопление. Была раньше русская печка, мы ее сломали, поставили котел и провели батареи по первому и второму этажу. Ну, мы бываем там не каждый день, и поэтому дачный дом остывает. И пока нагреется жидкость в батареях и будет отдавать тепло, проходит часа 4, а то и 5, когда можно снять одежду. Поэтому и встал вопрос о покупке дополнительного прибора отопительного, такого как печь-камин. Тем более красиво, что горит огонь в доме, и практично, потому что от него быстро нагревается дачный домик. Сегодня купили печь-камин Бранденбург. Это он уже в разобранном виде. Вытащили с него несколько кирпичей, верхнюю плиту, колосники, дверцу, для того, чтобы он стал немного полегче. Так как мы будем печь-камин устанавливать в старый дымоход, нам нужно нарастить трубу, вот эту вот трубу, чтобы она вошла в сделанное нами же отверстие в этом дымоходе. Вот эту трубу сейчас будем приваривать. Сейчас покажу еще, какая внутри печь-камин. Здесь вот сняли мы кирпичи. Вот так вот она выглядит. В принципе, железо толстое. Перед тем, как начинать сварочные работы, зачищаем болгаркой края дымохода от краски. Прихватили кусок трубы и теперь будем обваривать его со всех сторон. Вот такой выход дымохода получился после того, как мы приварили трубу. Зачистили ее, сейчас красочкой покрасим быстренько и начнем устанавливать печь на место. Вот это дымоход от старой печки. В этот дымоход мы будем врезать наш печь-камин Бранденбург. Сейчас мы его приставили к дымоходу, обведем карандашиком место, где нам нужно будет вырезать в кирпиче дырку, и будем сверлом, болгаркой и всеми подручными средствами пытаться поровнее вырезать в кирпиче и вставить в дымоход наш камин. Вот таким образом, с помощью перфоратора пытаемся сделать дырку в старом дымоходе. Просверлили, вырезали, продолбили всякими способами. Вот входит туда дымоход. Наверное, плохо видно. Но это еще он пока стоит как бы на месте, но временно. Сейчас будем садить его на глину. Там обмажу глиной лишние дырки. И глиной обмажем. И, ну, соберем весь. Покажем, как соберем. Уже топить, наверное, будем только завтра. Потому что глина что подсохла. Вот так, может, лучше видно. Видите, там дырка маленько побольше получилась, чем сама труба. Вот. Ну, где-то подмажется. Тут маленько со стены глина отлетела, обмазана была. Ну, не стены, а с дымохода. Вот так вот. Ну, это все подмажется, забелится со временем. Вот такая дырка получилась у нас. Немножко, конечно, стена испортилась. Вид. Ну, это замажется сейчас глиной. Звездкой забелится. Попали, к сожалению, на кирпич, который там разделяет дымоход внутри. Ну, я думаю, что хватит тяги, потому что
Тяга в эту дырку дует, ну тянет. Вот я пробовал зажигалкой. Вот видите, туда пламя идет. Я думаю, что для горения нашего печь-камин Бранденбурга хватит. Сейчас обмажем маленько глиной дырочку эту, заровняем и будем вставлять трубу, а потом уже эту трубу обмажем глиной снаружи. Так. Лишнее уберем через трубу, и будет все хорошо. Мазаем вот так глиной, уже почти что обмазал всю трубу. Обмазал я маленько еще снутри, рука пролазила. И сейчас еще снаружи обмажу, когда маленько подсохнет. Ну, для красоты, конечно, забелю, чтобы было под один цвет. И вот не будет уже, ну, трубу протру маленько. Не будет подсоса воздуха, не будет, как говорится, утечки газов. И будет все нормально. И завтра уже с утра можем затопить. Вот вчера установили полуразобранный печь-камин. Обмазали вход дымохода глиной. Забелили. Вот. Получилось нормально, ничего не потрескалось. Глина подсохла сегодня. И сейчас мы его будем собирать. Соберем и будем пробовать затапливать. Сначала ставим холостяки. На их место. Потом ставим уже кирпичи. Этот вошел, он тут не входит. Примерно так. Эту железку ставим на место. Держите. Так, ставим на место. Теперь ставим плиту. Плита просто ложится на уплотнительный шнур вот этот. Кружки. Вот печь-камин в сборе. Сейчас будем пробовать топить. Вот. Для золы. Поддувало. Сейчас попробуем. Первый раз не стали много накладывать доверху.
Смотри, сразу стало тепло. Ёп, а тут ты чё? А, ну это краска, вот, наверное, пошла дымиться. Думаешь? Да. Да, блин. Ну вот пошла краска дымиться. Пишут, чтобы открывали окна и двери. Ну, может, масло горит там, оно же все равно масло. Ну ладно, будем открывать. Фу-фу-фу. Ну да, тут вонять сейчас будет, походу. Дальше он только. Нормально. Ну так, тепло уже пошло. Вот горение уже продолжается минут 5, может больше. А с плиты все еще валит дым. Ну это, видать, сама плита обгорает. С боков уже с дырок перестала вроде. Ну, с плиты перестанет. Закроем еще вон ту крышку, чтобы эта крышка нагрелась, наверное, тоже будет дымить, вонять. Горит так ничего, красиво, конечно. Кто любит смотреть на огонь. Стекло почему-то закоптилось слегка вот в этом месте, вот видите? Не знаю, здесь вроде чистое. Может первый раз, потом лучше будет. Вот решили сварить пельмени, попробовать, как они говорят, что можно приготовить пищу. Сейчас попробуем. Засекем время, через сколько вода закипит. Кружок снимать не стали, чтобы дно кастрюли не закоптилось. Вот прошло минут 30. Печка вроде обгорела, перестала дымить. Вот видите. Ну, жар от нее, конечно, идет сильный. Ручка хорошо, что не нагревается. Терпимо за нее браться, нормально. Чуть-чуть вверх, чуть-чуть тепленький, низ нормально. Боковины нагреваются. Верхняя вот это горячая, вот этот низ даже холодный, потому что, видать, снизу забирает холодный воздух, окна еще были открыты. Я так думаю, что они сильно и не будут нагреваться. Пол нагрелся вот на таком аж расстоянии, теплый стал, видать, от стекла жар идет. Ну, вода еще не закипела. Вода еще не закипела, но уже закипает. Вода стоит минут 10 минут. Вот прошло 15 минут. Вода закипела. Сейчас бросим пельмени. Это мы кружок не стали убирать. Будем надеяться, что печь-камин оправдает наши ожидания. Первое впечатление осталось положительным. В дальнейшем снимем уже окончательный свой отзыв по печь-камину Бранденбург. Кому видео понравилось, было полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. До свидания, до новых встреч!